Ще один рік, немов чудова сторіночка календаря, перегортається у нашому житті, а з ним лишаються у минулому святкові і буденні дні. Та є зустрічі і події, які не викреслити і не забути серед таких відверті й довірливі розмови героїв нашої програми. Зрозумів вчасно, вчасно, вважаю вчасно, зрозумів, що ви знаєте, для того, щоб помітили тебе. Оцінили твою роботу, треба зробити те, чого немає в Розумієте? Тому що якщо ви когось будете повторювати або вдосконалювати, не дай Бог, то ви знаєте, навіть найкраща копія, вона є лише копією. Гірше, гірше оригіналу. Так. Вона гірше оригіналу, тому що... Починати треба з оригіналу. От якщо ти хочеш про себе щось голосно сказати, то знайди те, що ми перед вами, перед, з вами перед цим говорили, те, що вже не було сказано кимось. Свій власний почерк, свій власний стиль. Все, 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 все. все, все. Іначе форму. вас не помітять. Або будете далеко десь в кінці списку, який, можливо, хтось колись буде. Читати. А може і ні. От така. Якщо про себе не скажеш, то інші можуть не догадатися. Така незвична, я б сказала, поетична, мистецька, натхненна погода. Дощик, тебе надихає такі пейзажі. Такий квапливий спокійний дощик, природа. І от ми сидимо на берегу Женевського озера і бесідуємо на русском мові о про проблемах культури. Це здорово, звісно, на самом деле. Что ты больше любишь солнечную такую? Я знаю, что э, телевизионные ребята, это, это, это особые ребята. Они, например, любят э, вот такую погоду, потому что солнце не мешает работать, и это здорово. Значит, в, в, в таком Баланс случае... Баланс легче, да? Да, в таком случае будем надеяться, что картинка будет неплохая, наверное. Я не говорю о персональных, вообще в целом картинка. Вот. А что касается погоды, то Эльдар Александрович нас еще в 77 году убедил в том, что у природы же нет плохой погоды, правильно? Это, это у нас бывает плохое настроение. Самое страшное это другой тот, тот мир, который. Там, где смерть. И поэтому все остальное, там, где жизнь, это надо этому только радоваться, это надо принимать. И в принципе я думала о том я тоже я рассуждаю иногда, иногда анализирую. Я, наверное, могу оправдать все и всех. И я э, могу простить все. Я могу простить все. Наверное, это мудрость уже, мне так кажется. Есть какое-то воспитание, есть ну, какие-то правила, есть какие-то заповеди те же самые. Вот 10, 12, 5, 2 заповеди, которые ты не нарушишь никогда. Мне главное, чтобы люди поверили моему Слову. Чтобы люди... Э... Відчули мою душу. І коли їм від цього буде добре, тобто я вам скажу, що я творець добра. От Те, що я пишу, я все-таки творю ту казку добра, в яку люди повинні повірити, повірити мені, щоб їм легше і краще жилося. В своєму колективі я знаходжу те, що інколи не знаходять люди. Це дві сім'ї. Перша сім'я це дім. Любима дружина, Юлечка, Калюнька, моє щастя, надія, віра, любов. І творчий колектив, в якому я працюю. Поєднання ось цих двох сімей, так би мовити, в баченні щастя, оце якраз є для мене основним. В свої 86 років я багато чого бачив. Є з чим порівняти, розумієте? І тому я вам скажу так, до цього або в це треба ще залучити, аби людина мала від природи смак і почуття міри. Тому що почуття міри ну, це, мабуть, і є мистецтво. Я така дуже непроста. У меня такой характер. Я Нас постино богатым мы целой особо с собой испорчаемся. Нас пости не сомневы. Близнуки постино у всему сомневаются. Я же э, живу свою жизнь. Зачем мне жить э, чьей-то жизнью? Вот, поэтому мне другие мысли не нужны. Мне важны мои мысли и мои переживания. Вот и только их я считаю правильными. Но другое дело, что, конечно, я слушаю все, что мне говорят. Э, я все выслушиваю, Другое дело, какие выводы делаю. Эм, да, не скрою, кто-то может изменить мое мнение. То есть я выслушиваю, Иногда, ну, зачастую, кто-то влияет. У вас много друзей, не товарищей, знакомых хороших, а вот, вот настоящих Очень таких, которые, скажем, вагоне. Настоящих мало. Прям вот совсем вот, прям вот, чтобы я мог полностью положиться. Да. Таких, а конечно, кто это? Это известные люди? Это известные люди и не совсем известные люди. Я даже не знаю. Ну, может быть, я не знаю. Есть такие люди, с которыми я просто боюсь сейчас называть имена, потому что другие скажут, а что это не твой друг, что ли? Мы же с тобой там вчера там пиво пили. Ну, то есть вот я именно вот какие-то такие жизненные ситуации, в которых я могу просто взять и положиться. С вами, шановні телеглядачи, герои нашей программы замысливались. У каждого может быть есть какие-то там свои слабинки, о которых можно говорить и э, но я стараюсь в людях, в людях видеть хорошее. Вот сейчас уже, да, я уже достаточно, скажем, я, я еще молод душой и телом, но какая-то жизненная мудрость, опыт, который уже есть, да, он, он заставляет, не то что за, заставляет даже, да, а позволяет тебе вот смотреть на людей сначала в розовых очках и видеть только хорошее. Я по своей сущности лирик. Лиричная героиня. Да, вот я как-то не знаю, ну я с детства вот такая, как мне говорили еще, когда маленькая была, ну что ты такая вот как бабулька, все рассуждаешь и рассуждаешь не по годам. Я как-то так вот про философию жизни. Я видела, как работают мои родители, как они стремятся, чтобы у нас все было, чтобы вот мы там были ничем не обделены. Поэтому не знаю как-то. Я такой человек достаточно очень сочувствующий. Я когда езжу на дорогу, я сама вот водитель, я я боюсь за каждую кошечку и собачку. Я, я водители, которые со мной рядом сидят, но они просто, ну они там, не знаю, они вешаются просто. Да, они, пожалуйста, хоть в руку-то ногтями не цепляйся. Ну я не могу, я как бы, я, я всегда с собой, когда езжу по Киеву, я вожу с собой обязательно сосисочки, подкармливаю, ну, бездомных собак, кошечек. Ну не знаю, я как вот такой человек, сопереживающие. Вот и мне всех жалко, мне всех надо пожалеть. И вот это вечный вопрос борьбы внешней игры, такой, знаете, как сказать, игры представления, да, или игры переживания. Часто она соединяется. Часто мы даже. Это бывает так, что мы... Актеры сами иногда этого не отслеживают. Они могут прожить кусок, потом, не по... потом неделю ходить или месяц вообще, и думать, что же с ним произошло, что же я вроде я так никогда не играл. Для меня не проблема прыгать в настроениях в эмоциях. Совершенно не проблема. Я могу, могу а, агрессивничать сейчас, быть очень злым, а через пять минут все хорошо. Я люблю красивых и разумные девчатки, женок. Не играю роли и 18, и 58. Саме головне, щоб було цікаво спілкуватися. Хочеться чогось більшого. Хочеться якоїсь духовності, крім, ну, ясно, що мужчина спочатку бере жінку очима. Тобто він її дивиться сексуально перший подих. А другий подих це, безумовно, інтелект. Так що, якщо ще цікаво поговорити, то це цікаво мені. Робили компліменти. Спасибо, в свою очередь. Я благодарю за іскренні розговор. Абсолютно мені було приємно. І И... ще не в одній програмі. я не был столь искренен. Вот, кто бы знал, если бы ты пошла танцевать, не была такой прекрасной ведущей. А так вот закончил филологический факультет, сейчас занимаешься журналистикой, прекрасной ведущий. Сколько мы вместе отработали концерта, ты на сцене Дворца Украины была значит, признана одной из лучших ведущих нашей Украины. Было же такое? Было. А если бы ты танцевала, не, было, не занял такой пост. Был. Спасибо вам большое, что вы мне нравится, что вы сидели, просто со мной разговаривали, не заглядывали в бумажку, что вы подготовленная пришла, пришли. Это очень приятно. Вы такая терпеливая, слушательница. Прям, спасибо вам. Ну, пока вы есть на земле, женщины, жизнь будет продолжаться. Я думаю, мужики будут оставаться мужиками. И бреялы! Если я смогу, я должен сделать этот город хоровой империей. Я думаю, вырасту, выучусь построить такую школу, где нашим детям не будет не поливать тарелку, чтобы они чувствовали себя комфортно, и ну, чтобы это была такая школа ну, равная, которой, чтобы ее не было такой. Ну, вот я к этому себе поставил цели и задачи. И взагалі моя такая дика мрия. Я страшенно хочу маленькую хатку на березе моря, грядочку с помидорчиками и козу. Козу? Да, что с козу, ну не коровыш на море. Когда женщина мечтает о шубе. Да? И вот такую шубу я себе присмотрела. Тут красивую такую шубу. Вот я ее мерила, крутилась перед мужем значит, в магазине. Я вижу, он вышел курить, не был доволен. Не был доволен. Ценой? И, и ценой, и моим настроением, желанием. Вот. И дня три я вспоминала об этой шубе. говорила, что так бы было мне хорошо, не мешало бы ее зимой носить. Пока он мне не сказал, значит так, если ты еще раз скажешь об этой шубе, ну мы просто ну, поссоримся. Я замолчала. Я, я замолчала ровно два дня. То есть я действительно не забыла. Я поняла, что все, ну ничего не получится. Значит, ну не вышла у меня. Не, не говорила. И я два дня молчала, то есть о шубе я не говорила. И, видимо, ему стало скучно, вот Андрюша. И он приезжает через два дня в Филармон с кресенским пакетом. Вот, и вытягивает эту шубу и мне. Презентують от романтичний поступок так. Получаю пра подарки все время. <laughs> Может, потому, что я не <laughs> да? А ви знаєте, майже научно доведений факт, що на новорічні різдвяні свята небеса розкриваються, і всі мрії і бажання мають збутися. Нехай ваші мрії і бажання будуть обов'язково світлими і добрими з новим роком і з різдвом. Партнер программы ресторанный комплекс Тихая Гавань. Вам не только в Новый год мы желаем без забот жить, дружить, творить, любить, в гавань чаще заходить. Тихо гавань всегда, что не пожелается, обязательно оно все равно сбывается. С Новым годом! А протягом року над программой працювали я, Ирина Науменко, автор и ведуча. А что нам свистит? Едем, да? Убери свет. Больше на Иру. А вот, мне куда смотреть? чуть на, на меня добавлю. Оператор Виктор Беглецов. Пусть все, что вы увидите в Новом году, приносит вам положительные эмоции. С Новым годом! Ну что, Виктор Николаевич, нормально все, ничего не надо подправлять тут сзади. Сереж, мне хорошо видно? Отлично вас видно. Осветливач Сергей Орлов. Пускай в ваших домах будет светло и уютно от счастья и любви. С Новым Годом вас с Рождеством Христовым! Инженер видеомонтажу Виталий Маковий. Ира, я сегодня загнать не успеваю, я идем и намонтирую. Желаю, чтобы все, что вы планируете, сбывалось в Новом Году. Инженер видеомонтажу Александр Резниченко. А давайте этот спецэффект поставим. Подойдет? Мне было приятно готовить проект про звезд и со звездами. И надеюсь, в новом году будет побольше у вас новых передач, новых событий. Смотрите канал Кировоград. С Новым годом! Режиссер программы Олена Беглецова. Саша, вот этот план и вот этот меняем. Я желаю, чтобы все перемены в вашей жизни были только к лучшему. Під час монтажу брутальными анекдотами відволікали... Понимаешь, что самое интересное? Что Я так просто не могу, ты понял, так вот сходу. Мне надо настроиться, Ира. Ирина Николаевна, у вас что, это подочетное, что ли? Нет, спасибо. Дорогие уважаемые зрители канала Кировград, а именно программы за Засима, я хочу от себя поздравить вас с прекрасным праздником Нового года и пожелать прежде всего, конечно же, хорошего здоровья, добрых улыбок, всегда любящих вторых половин и подумайте над моим советом. Мужчины, почаще всегда оставайтесь на Наудынти Засима с самой прекрасной ведущей канала Кировград Ирина Науменко. И наше творение «Иноди хвалив» Я тебе говорил, что было хорошо. Не говорил. Я тебе говорил, что было нормально. Не говорил. Ну я говорил, что сносно, да? Сносно, Нет. говорил? И такого даже не говорил. Да что ж такое, ну. Дорогие друзья, от всей души поздравляю всех с новым годом. Самый волшебный праздник, самых волшебных вам впечатлений. Программу на один сезон -Си поздравляю точно так же, как и все наши программы, и все-таки по особенному, потому что в эту программу меня до сих пор умудрились не пригласить. Надеюсь, что программа отдумается, и у нас в новом году будет большое, светлое будущее. У меня выступление у них в эфире, а у них больше зарплата. Ну, например. С новым годом!